Итак, всем привет. Недавно столкнулся с такой проблемой, то что звук на будильнике стал явно тише, чем он был раньше. Случилось у меня это после обновления iOS. Полазив немного в интернете и посмотрев разные видео, все в основном советовали это просто, блядь, изменить банальную громкость рингтонов и уведомлений. Ну да, я ж такой долбоеб, что это не сделал до этого. Ну, короче, почитав комментарии, где-то я наткнулся на то, что банально нужно было зайти в Face ID код, ввести свой прекраснейший код-пароль, спуститься немножко ниже и выключить вот эту хуйню просто. И все. Это решение проблемы. В общем, советую вам больше не просыпать, блядь, учебу, там, работу и так далее, как делал это я, блядь, последнюю неделю. Все, всем спасибо, всем пока.